Аллилуйя! Слава нашему Богу. Слава Иисусу Христу. Рад приветствовать вас сегодня. Слава Богу, на этом месте, в Доме Божьем, в доме молитвы. Бо мой дом навлечется дома молитвы, да? Иисус сказал. И мы находимся здесь сегодня. Слава Богу. Знаете, слава Богу, что мы можем находиться здесь, в этом доме, что мы можем собираться. Это хорошо. Я думаю, и для нас хорошо, и Богу радостно, что все-таки Его дети собираются во имя Его, чтобы поклониться Ему, чтобы Ему рассказать свои нужды. Да, конечно, мы собираем, мы и дома поклоняемся, мы и дома, знаете, молимся, утром встаем и читаем Слово Божье и истину Его, и мы познаем, да. Но я вам скажу, сказано, место Писания в Библии сказано, что не оставляйте собрание своего. Это очень важно. Если написано, а это есть истина, значит, Бог знает, почему Он сказал, что не оставляйте собрание свое. Он бы сказал, собирайте себе там дома, молись дома, да это самое, что там. Нет, он сказал, будьте, пребывайте вместе. Собирайтесь во имя мое. Не, не оставляйте собрание, потому что когда мы вместе, когда мы вместе собираемся, у каждого из нас есть или нужда, или еще вопрос какой-то всегда есть. И мы можем, не надо бояться, подойти к пастору, подойти к служителю, спросить, а как это, я не могу, помогите мне, помогите мне, чтобы духом подняться, помогите, я не могу, сам, я живу. Да, мы понимаем, что каждый по-своему и каждый... По по-своему молится, и по каждый по-своему знает Господа, и Господь его знает. Господь хочет всех знать. Но, знать бывают такие моменты, что и служителя требуют, чтобы за них молились. Тоже тяжело. Не всегда бывает легко. Не всегда. Есть и тяжелые времена, что когда нужна помощь. И знаете, не надо бояться говорить. Я всегда, когда мне тяжело, я позвоню до да, Александра, позвоню еще и прошу помолиться за меня. Помоги, может ты, давай помолимся, может какой-то выход. Я ищу этот выход. Давай, давай помолимся, давай. Это хорошо, когда мы вместе. Когда есть кому обратиться, чтобы можно было вместе, что одна молитва, а когда много молитвы, и когда двое, трое молятся. Это уже сила. Это уже движение. Как на земле, так и на небе. Слава нашему Богу. Вы знаете, а перед первой молитвой я хотел бы зачитать псалом. Ну, этот псалом я просто как бы сегодня его выбрал. Псалом 61. Псалом 61. С 6 по 9 стих. Я его уже говорил, наверное, ну, хотел бы сегодня еще раз сказать, как-то он мне до души, вот здесь идет про упование Давида, про то, что Господь есть только ты, упование мое. И он говорит, только в Боге успокаивается душа моя, только в Боге мы можем найти успокоение души, ни в чем больше. Он говорит, только у Бога успокаивается душа моя, ибо на него надежда моя. Видите, у Бога успокаивается душа моя, но только на него надежда моя. Я не надеюсь ни на, ни на кого, а надеюсь только на одного Бога. Только он твердыня моя. Только Он, на Кого я могу уповать. Только Он, на Кого я могу. И Он повторяется. Видите, Он повторяется. Твердение. И спасение мое, убежище мое, не поколеблюсь. Только Он. В Боге спасение мое, и слава моя, крепость силы моей, и упование мое, и снова говорит, и упование мое, Боже. Ну, еще сказал, и слава моя, ага, спасение и слава моя. То есть за то, что он говорит, что слава Божья во мне. Слава Божья во мне. То, что Бог проявит свою силу и славу в каждом человеке. В каждом человеке Бог проявляет свою силу и славу, когда мы немощи, когда мы как бы сказать, открываемся всем своим сердцем перед Богом и говорим, не могу я, ты можешь, а я не могу. И Бог это понимает, и Бог это знает. И дальше он говорит, Давид, поёт, народ, он говорит, обращается к еврейскому народу, мы, но ну, мы также являемся Божьим народом, и это как бы обращение к нам народ, надейтесь на Него, на Господа, во всякое время. Божий народ, надейтесь на Господа, во всякое время, когда изобилие, когда есть плохое время, когда очень тяжело, он обращается к всему народу. Надейтесь на него. Изливайте перед Ним сердце ваше. Он просит, чтобы народ Божий, когда мы даже собираемся в собрании, изливайте перед Ним сердце ваше. Бог нам прибежище. Знаете, и на этом я бы хотел бы закончить. Бог нам прибежище. И в конце он говорит, не в конце, но он говорит в этом стихе, Бог нам прибежище. Вот, нам некогда больше прибежища, как то Господь. Когда мы своим открываем сердца, свои перед Богом, Он видит наши сердца и знает, что у человека только одна надежда на Него. И он не молчит. Он отвечает. Но я вам скажу, нам кажется двое раз, что нет ответа. Я вам скажу одно. Бог никогда не опаздывает. Да, бывает тяжело, и ты молишься, и говоришь, Господи, я устал, я не могу. Но знаете, Бог знает, когда тебе надо. И он всегда приходит на помощь и он всегда стоит возле тебя. Он всегда. Он всегда с нами. И чтобы мы это знали и помнили. Сейчас давайте поднимемся на наши ноги. И в этой первой молитве обратимся к нашему Господу. Аллилуйя, Господь!